Здравствуйте. Приехал к нам очередной клиент. Скутер четырехтактный, 80 кубов. Так, в общем, слышали, да, на видео? Слышно, что двигатель что-то работает неправильно. Жалко, что в полной мере, конечно, не передает камера звук, какой должен быть. Это видео я посвящу тому, чтобы объяснить, какой бывает основные поломки двигателя. Так, вот этот звук. С большой долей вероятности скажу, что это коренные подшипники. Либо этот, а может и оба вышли из строя. Как распознать этот звук? Звук грубый, шелест. При увеличении оборота он возрастает. Вот такой шелест, гуд такой вот какой-то. То есть вот это признак подшипников коренных. Дальше звук еще может быть, но реже встречаются подшипники. Чаще приходилось ремонтировать уже, но может быть где-то, может, 5-й, может, 10-й, где-нибудь так скутер, примерно, приблизительно. Так, еще бывает, разбивает вот здесь вот коренной игольчатый подшипник. Принцип работы: здесь палец, на котором шатун, между шатуновым пальцем расположены иголки. То есть они вот снашиваются и начинает здесь люфт, постепенно разбивает. Здесь все в порядке. Ну, если разберем, 150-ку покажем. Коленвал там прям ход был миллиметра 2-3, не меньше. Так, как распознать этот звук? Звук глухой такой, удар прям жесткий глухой звук, удар такой прям дум. То есть тоже, опять же, больше газ добавляешь, чаще удара. То есть это признак, как бы, вот, скорее всего, что коленвал, что приходит ему конец. Еще бывает звук менее опасный, лязгающий такой звук, звонкий лязгающий звук. Это когда растянута цепь ГРМ, начинает она уже там пинчать. То есть, ну, это самый безопасный звук. То есть, соответственно, цепь можно и подтянуть, и поменять. То есть без раскола двигателя. То есть вот эти звуки только полным расколом движка. То есть, соответственно, этот двигатель мы будем колоть. Видео будет длинное, я думаю, будем снимать поэтапно, видео выкладывать. Вот первый этап, я думаю, покажем, как вообще снимать двигатель с рамы. То есть, и там по мере будем снимать, как он разбирается, как собирается, какие-то моменты, нюансы. Все постараемся показать.